Сотрудничаем сейчас с Reforms Lab, то есть это в городе Киеве. Лаборатория реформ, которая была организована Георгием Вашадзе. И он пригласил различные бизнес-ассоциации на то, чтобы участвовать в таких же рабочих группах, но в Киеве по реформированию фискальной службы. И я, как президент Украинской ассоциации производителей, принимаю в этом активное участие в Киеве. И, естественно, не мог пропустить такое мероприятие в Одессе. Ну, вы знаете, формат очень... Нравится то, что, во-первых, демократично, во-вторых, когда за столик подходит лично Юлия Марушевская и говорит, это такого никогда не было, ни в какие времена, да, когда начальник того же говорит, все-таки что вас конкретно беспокоит, какие вопросы вы хотели бы улучшить, какие моменты э -э, может быть изменить даже на уровне законодательства. У нас есть такая инициатива, мы подаем на сегодняшний день, работаем с депутатом в Верховную Раду, то, конечно, формат прекрасный, да, почаще бы такие встречи. Сегодня уникальная возможность у Украины это производить товары народного потребления, отправлять их в Евросоюз. То есть, причем многие из наших уже участников ассоциации так и делают, уже нулевая пошлина, абсолютно доступны европейские рынки, по многим квот нету, то есть многие себе преувеличивают, что очень сложно пройти сертификацию, на самом деле не так страшно, черт, как его малюют, все вполне это реально. И у нас есть все возможности для этого. Прекрасная локация, место. Мы можем из большинства китайских товаров, из Made in China, переделать на Made in Ukraine. И на полках европейских супермаркетов появится большинство товаров на с Made in Ukraine. Мы именно над этим работаем. Что касается конкретно сегодняшней темы конференции, у нас есть целый план, точнее у нас это у за господина Георгия Реформ Слаб, мы поддержали это одна из 20, кстати, бизнес-ассоциаций, которые сегодня привлечены к этому процессу реформ, это так называемый пост-аудит, который сегодня говорят. Да? Не будет выгодно импортерам искать какие-то выходы на таможню, не будет, никакой не будет возможности заниматься контрабандой или какими-то занижениями, инвойсами, если будет очень качественный пост-аудит. И пост-аудит, который предложил Вашадзе, он заключается не в том, что это будет проводить государственные сотрудники фискальной службы, это будет проводить частные аудиторы. То есть дать возможность предоставить частным аудиторам вход в таможенную и налоговую базу, чтобы они могли анализировать сами, как сегодняшние инспектора, полностью движение всего товара. И когда они будут видеть весь товар все движение и видеть, где, на каком этапе появляется фиктивная фирма, какие-то скрутки по НДС, у них будет возможность влиять на это, перепроверять компанию, иметь свою комиссию. Соответственно, благодаря частным аудиторам, которые уже будут мотивированы от своей комиссии, можно быстро рынок детонизировать. И вот эту реформу, которую сегодня Вашадзе проводит, мы одни из участников этой рабочей группы, мы однозначно поддерживаем, мы уверены, что это сработает, и рынок полностью выйдет из тени. I'm sure you